Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Шісте. З вами Ігор Барс і Степан Андрійович. І перед початком цього ролика я прошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал та поставити дзвіночок. А наприкінці відео е, написати якийсь комент. Приємного вам просмотр! Кремлівський карли знову дав маху, хотів Україну, але пішов на... Голодный москалый трясется от страху. Русский корабль. Нормально. У вас такой фон сзади красивый? Да. Это у вас графика какая-то или... Ну телевизор. да, это графика. Телевизор. Телевизор. Ну я понял. Да. Как дела? Вам? Просто отражается монитор в телевизор, поэтому лучше фон включить, чтобы не отражался. Ну, чтобы чтоб красивее было, скажем так. Да. Да. Ну, <laughs> молодец. Красивый фон. Да, на какую ну... тему разговариваете? Ну, вообще вот разговариваю на любые темы. Но сейчас последняя тема была э, про Путина. Что вы думаете о Путине? Ну, что же он думает, мир? Уйло. А, вот это все, да? Есть... Не, ну так если а... в гугле... Если в Гугле вбить просто слово Уило, то сразу пишется тире Путин. Это ну как вот у, э, ну, у Ленина фамилия Ульяна это была, а погоняла Google Ленин. Не, Нет, это у вас в Гугле пишется. У нас а напишите, пишется. а напишите у себя. В Яндексе, кстати, тоже писал. Мне уже не вы не раз говорите. У нас такого не происходит. Ну, очень, очень странно. потому что Гугл а работает на две стороны. Видите? И на вас, и на нас. Во, -во всем мире пишется вообще. Не пишет. У нас в России это не пишется. Ну, ладно. Кроме России во всем мире. Да. Ладно, дальше. А что вас конкретно интересует по поводу Путина? Я могу объяснить, почему. Я могу объяснить, почему его так называют, и так далее. Ну давайте, давайте, объясните. Ну, он ненавидит всех вокруг, в том числе и россиян. Он всех обманывает, он не выполняет свои обещания. Даже у вас. В Мозгосдуме в По-моему, так это правильно называется э, э, профессор рассказывал про то, что не стоит э, вообще ему э, куда-либо его приглашать, потому что он ничего не шарит. Он э, сделал э, день семьи Не, по факту, есть видео. показать. интересно рассказывайте. Давайте, давайте. Так вот что он сделал год семьи, а в итоге, короче, рождаемость упала. Он рассказывает про то, что уменьшилась, как его, безработность. Уменьшилась безработность, а уменьшилась безработность, потому что просто кадров не хватает. Поэтому уменьшилась у вас сейчас безработность 2,5%. И, кстати, он сам подтвердил, вчера на, там, на форуме в Питере подтвердил, говорит, вот у нас было 10 лет назад проблема с тем, что у нас была большая безработица, а сейчас у нас безработица, что не хватает кадров. Он сам не соображает, что он говорит. То есть он уничтожает людей и думает, что он этим улучшает экономику России. Сейчас реально у вас, у, вас, у вас самая маленькая безработность за всю историю Российской Федерации. Но потому что не хватает кадров. И это сам самая маленькая безработица заметила. Да. Но при этом, потому что же, все работают он в, Нет, он в Все этой же работают речи. на российскую территорию, он, все работают. Э, он в этой же речи, когда он сказал, мы что мы сейчас что убираем да, миграцию. А ну что ж такое, ты будешь меня слушать или не будешь? Ну дай я тебе так. выскажу свое мнение. Так я тебе говорю, У что дай он это сказал, кроме того, что безработность маленькая, он сразу же в следующем сказал, что не хватает кадров. Что раньше было идея, говори где найти дальше. работу. Я понял, но не, не даст разговаривать. Блин, что с рулеткой стало? Звук тяжело включать. Так вот, смотри. Он в одной и той же самой речи сказал, если 10 лет назад люди думали, где найти работу, то сейчас думают, где найти кадры. Не хватает людей. Как это, блин, у вас не хватает людей? У вас же людей не увеличивается, у вас уменьшается количество. У вас повысилось изнасилование приезжими мигрантами на 65%. Это тоже говорит ваш Путин. Путин говорит, что на 65% повысили, повысилось изнасилование мигрантами Понимаешь? Да что ж такое? Ты, я тебе сказал, что звук выключил. Да слушай до меня. У вас Путин уйло. Угробил вашу страну, а у тебя сейчас жопа подгорит, вот как вот у меня фон э, сзади. Успокойся. Он тебе что, народ дает или что? Он тебя кормит, да, наверное, своим майонезом, да, накидывает на, на, туда тебе в рот. И ты такой волнуешься. Если у меня в роте накончает, то тогда все. Ты можешь успокоиться? Ты мне задал вопрос? Я отвечаю. Не перебивай меня, сына-собака. С тобой с тобой хозяин разговаривает. Алло. На колени перед Путиным стал и, и и потом только обращается. На коленях не будешь стоять, я тебя не буду слушать. Так вот, про, про колени как раз. Жены мобилизи, мобилизованных в Москве становятся на колени и просят, чтобы они реально, бабы, жены мобилизованных Становится колени перед мусорами и говорят, мусора, дайте нам, пожалуйста, нашего министра обороны. Блин, да? Так оно называется у вас? Вообще оно у вас министерство нападения? Ну, короче, становится на и просят, чтобы им дали поговорить, чтобы наконец-то мобилизованных вернули женам их. Потому что они хотят они хотят понимать рождаемость, потому что год, год, год семьи, а не получается одни таджики на улице и и, это, и афроамериканцы не, африканцы американцы откуда у вас вы, вы просто опущенный народ который поклоняется уило все так давай голос да, даю ты... тебе я в шоке теперь вот расскажи мне пожалуйста ты мне там голос не ты голос вещь даешь смотрел путина последнюю Почему? Ты решил, что у нас не хватает народа или еще чего-то? Путин сказал! Ты... Я или что, пересказал ты тебе что? слова Путина, Але, не тормози. Ты последнее смотрел его интервью на этом... Ты слова Путина даже не вник... Ты даже последнее... Ну дай мне видео это хотя бы, где он что-то говорит про человечество, что у нас не хватает резервов. У нас резервов... Я Сейчас. еще вот, смотри, в резерве. Что, у вас работать и некому? Ты... У вас работать Я некому? Я один на пятерых. Один Я на один приду и пятерых, как ты. Пять секунд. У нас еще резервы. И самые отчаянные, и самые смелые парни еще сидят дома. Понимаешь? А чего они дома сидят? Потому что их не призывают, их, им не надо идти. Мы экономику страны поддерживаем. Пока. Я да, понял. Кто-то... Почему Рокеса Путин состоял? говорит, что некому экономику что поддерживать? Он говорит, дефицит кадров. <свят> Путин сказал дефицит кадров. Нет у нас дефицита кадров. Мы даже мобилизацию провели только три года назад. Она так. закончилась? У нас нет мобилизации, а у вас мобилизация идет каждый день. Она не закончится, мобилизация. Покажи мне договор... документ о том, что мобилизация закончена. Так, закрой сейчас рот на секунду. Я, я тебе видео ищу. Ой, ты глупый, пиздец. Я в шоке. Да, да. это хорошо, что я глупый. Ты глупый, потому что Стечусь. ты даже не знаешь. Низкая безработица. В апреле она составила всего 2,6%. Да хрен ты мне украинскую канал назад, показываешь? Лет назад главный вопрос состоял в том, как найти работу. А сейчас, где найти кадры? Где подевались эти кадры? Ты слышал? Где кадры у вас? Алло, п***ц. Ты чё? Ты... У нас таких... У нас по-другому, он говорит, в прямом эфире это говорит. У вас все вырезают. Открой, Иван... открой, посмотри. Он сказал, что... Он сказал, что раньше не хватало рабочих мест, а сейчас не хватает э, тех, кто, шо, э, тех, кто должны работать. Ты сам кем работаешь? Я экономист. Мне кажется, ты работаешь, чтобы людей русских, именно меня. Да, это мое хобби, это не работа, это хобби. Мне за это не платят. Ну, слава богу, что я на самом деле стабилен. Слава ДЦУ, не... что я могу бесить как ты, понимаешь? И слава богу, вот. что я не выпешиваю Чувак, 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 эти... успоко... ты пойди, блин, по -по -по потергай в туалете, потому что баба сел на тебя... Ты да себя видел, до... и вот, вот баба честно. никогда в жизни не Просто ты да. глупый, ты глупый, и поэтому ты вырезал слова вот эти, ваши украинцы. Да какие вырезал слова, Словушку. он прямым текстом говорит это ваши украинские новости. Новости. Они вырезают, и что хотят ладно, говорят. Ладно, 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 Ксим, ты интервью вот. Путина. А настоящие интервью... новости да, я ты понял, ты не настоящие никогда. новости. Ты мне скажи, ты интервью Карсона. Ты Карсену. не увижу? Ты интервью Карсона смотрел, которое он давал? Интервью Карлсона, конечно, смотрел. Там смотрел. 2, 3, 4, 4. А, почему он оправдывает... А у вас оно 15 почему? минут идет. Да я все смотрел целиком. Господи боже мой, успокойся. Почему он оправдывает э, нацистскую Германию? Но он не оправдывает. То как это не оправдывает? Не его слова. Э, э, путь, э, Гитлера вынудили напасть на э, Польшу. Польша была несговорчивая. Слова Путина. Один в один. Я все интервью смотрел. Я, по-моему, единственный ну, в мире, кто посмотрел меня, все это интервью, кроме того, кто его монтировал. По-моему, по -моему, даже сам Карлсон его не пересматривал. Я посмотрел все ну, интервью. монтировали для Украины. Меня... Монтировали дело. для Украины. И ты не смотрел я целиком посмотрел на и... российское... Ты думаешь, мне тяжело посадить бедность, зайти на ваши российские ресурсы? Мы смотрели прямой эфир, а ты смотрел повтор. Да, я смотрел повтор. Я смотрел повтор с российского ресурса. И что? Зена. Ты смотрел повтор? Где уже? Зена. Для Украины уже был монтаж, специальный монтаж. Так, Зен, это российский ресурс. Он запрещен у нас. Я VPN ставил, нарушал закон. Для того, чтобы на вашего посмотреть. У меня жена... У меня, у меня жена. А два часа не Футина. заходила ко мне в студию, потому что... И, и, я смотрел на я мне, мне два раза тошнило, ты понимаешь? Я ходил блевать, но я выдержал и посмотрел все-таки это интервью. А что ты, Зеленская? Зеленская, ты по языком наверное, залазишь, да? Зеленский Финали. лучше, чем Путин. Ну, Зеленский, давай... Ну, Зеленский да, лучше, да, чем кто угодно в мире лучше, чем Путин. Нет. Ни... Зеленский.. Кто угодно лучше, чем Путин. Порошенко кто угодно, лучше, абсолютно. чем Путин. Да кто угодно что, лучше, чем Путин. Чем да даже Янукович лучше, чем Путин. Даже Янукович да лучше, чем Путин. Да никто пу, лучше Путина <с нету, никого. Глупый Путину целуют арабы, целуют ноги. На буй. Да-да, кстати, а что вы талибаны к себе приглашаете? Они же террористы у вас по закону. Мы по Талибан не приглашаем, пока Как сюда. это? А ну, смотрим, опять же, на питерском форуме, и многие э -э -э, это Мы базы... просто хотим, что ли, Талибан воевал на Украине. Вот и все. Талибы пришли на Украину. Сегодня... Они будут врезать вам головы. <связь> <Снимайте> вас <ваши> скальпы. <связь> вот в чем договаривается Путин. Он не хочет, чтобы наши русские войны гибли. Он с талибами договорится. У них есть головорезов, тысячи милли... головорезов, которые пойдут резать из скальпа вам. Вот и все. Поэтому Талибан будет приглашен. А, слушай, а ты Кадырова боишься? Не боюсь. Кадыров наш а ну... товарищ. Кадыров также вам режет скальп. Ахмад, сила, Россия, мощь. Вот и все. Сыкор, хороший Шутки сыкливые. Чего вы всех боитесь? Так в смысле я стекло? Я Россия. Я представляю Россию. Глупый ты, человек. Так приходи! Это ты Давай, приходи, это ты, короче. Это ты приходи, блядь. Это ты за пустыной точкой, на пластиковых ножах разберемся. Давай. Да я бы сюда не надо. На пассик, ножа, Вот так вот. Почикаемся. Да ты бы у меня на первом чике <звук> не. Я не понимаю, герой. Чего они так облизуют? Ну, ну, пиздец. Ну, ну подивися. Коли я сказав, що Путін Уйло. почав йому показувати докази, це. Піназорта. дуже непонятно неякі. Щоб. Щоб, блін, мене так вибішило, коли вони зеленського якось ображають. Та мені по боку, блін, пускай ображаються. А у них, бачите, хазяїна Ну от. Це як... М Куди ти дівся? Куда ну, йо-майо, -йо. на фоні мог би ще там укрекати. Це, це насправді як. Е, собака захищає свого хазяїна. Тільки ну, собака захищає хазяїна, тому що людина любить свою собаку, так? а чого вони так захищають того, того я не розумію. Це просто капець. Подписывайтесь на канал. Посылание в описании. Стримы каждую ночь. Все будет Украина.